Всем привет! Сейчас хочу показать, как выглядит радиола Дружба полностью отреставрированный корпус радиолы. В прошлых роликах я показывал, в каком состоянии оно приехало от моего заказчика. И после долгого упорного труда вот что с него получилось. Это вид сзади. Тут сбоку и сзади этой радиолы Дружба. Сверху полностью отреставрирован проигрыватель, работает нормально. Вставлен fm модуль который будет отображать fm диапазон в цифре. В нем еще предусмотрена флешка и CD-карта. То есть два источника звука с очень большим объемом информации. До 3000 мелодий будет записано, которое будет воспроизводить, воспроизводить вот это радиола. Вот С этой стороны монтирован переключатель. Потому что вот этот модуль и проигрыватель запитан на один вход в шасси. Для того, чтобы разные источники звука переключать, вот, я придумал такой переключатель. Вот в этом режиме э, значит, э, будет работать проигрыватель, в этом режиме модуль и в этом режиме внешний вход. То есть можно подать на внешний вход на шасси другой источник звука, там CD-проигрыватель, тот же самый тюнер, э, включить там, я знаю, гитару и другие музыкальные инструменты. Значит, внутри, внутри она выглядит вот так. Это внутренняя часть. Значит, в этой радиоле стоят 4 динамика, 2 больших широкополосных динамика, 5 ваттных. И сбоку стоят пищалки. Вот, работают отлично, потому что особенностью радиолы «Дружба» есть то, что у нее стоят два выходных трансформатора в шасси. Один выходной трансформатор качает вот эти большие широкополосные динамики, там низкие частоты и средние, а на высокие частоты стоит отдельный трансформатор. Поэтому получается очень хороший подъем по высоким частотам. И когда все это смешать, низкие, средние, высокие, получается такой... Значит, хороший, теплый, ламповый, бархатный звук. Глубокие низа, значит, середина хорошая и высокие частоты. Вот внутри шасси, шасси внутри корпус полностью доведен до, ну, почти до идеального состояния. Значит, тут, когда снизу посмотреть, Значит, там коммутация, разводка переключателя. Все провода подведены экранированным проводом, чтобы ничего не гудело, не пищало, не свистело. Вот с этой стороны врезан модуль. Ну и поменяли конденсаторы на электропроигрывателе, потому что родной конденсатор, он бумажно-смоляной, при первом включении начал кипеть, греться, поэтому я их выбросил его, поставил новые конденсаторы такой же емкости и проигрыватель, двигатель не греется. Он работает хорошо. Вот такой корпус радиолы Дружба изнутри. В следующем ролике покажу уже как оно будет выглядеть, вид спереди с крышкой вставлю шасси внутрь и посмотрим уже собранный вариант радиолы дружба в сборе работа идет к финишу поэтому будем заканчивать уже эту радиолу и приступать к следующей всем спасибо всем пока кому интересно